Здравствуйте, ребята! Сейчас у нас урок литературного чтения. Мы начинаем раздел «Живая природа». Тема сегодняшняя – «Изучай природу, которая тебя окружает». Мы сегодня познакомимся с произведением Константина Ибряева «Учиться надо весело», а также с произведением Константина Паустовского «Умные верные друзья». Ты узнаешь, какие вопросы называются открытыми. Ребята, Константин Ибряев написал замечательное стихотворение, которое называется «Учиться надо весело». Откройте учебник на страничке 4. Задание номер 1. Прочитай вслух отрывок из текста песни «Учиться надо весело». Давайте вместе прочитаем. В дорогу, девчонки, в дорогу, мальчишки, по лесенке знаний шагайте смелей. Чудесные встречи и добрые книжки ступеньками будут на ней. По лесенке знаний вы сможете скоро достичь недоступной морской глубины, спуститься под землю, взобраться на горы и даже дойти до Луны. Крутые ступеньки на лесенке будут, но выверен точно заветный маршрут, чтоб вас подружить с удивительным чудом, которое знанием зовут. Ребята, на это стихотворение была наложена музыка и создана песня. Давайте мы ее послушаем. И можно подпевать. Дорогу, девчонки, дорогу. Мальчишки, по лесенке знаний шагайте смелей. Чудесные встречи, добрые книжки ступеньками будут на ней. И песенка в дороге пригодится. Учиться надо весело, учиться надо весело, учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. Учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. По лесенке знаний сможете скоро достичь недоступной морской глубины, спуститься под землю, забраться на горы и даже дойти до Луны. И песенка в дороге пригодится. Учиться надо весело, учиться надо весело, учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. Учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. Крутые ступеньки на лесенке будут, но выберем точно заветный маршрут, чтоб нам подружиться с загадочным чудом, которое знание зовут. И песенка в дороге пригодится. Учиться надо весело, учиться надо весело, учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Учиться будем весело, чтоб хорошо учиться. Итак, ребята, мы только что прослушали песню. Она была создана из стихотворения, которое написал Константин Ибряев. Ребята, к чему эта песня нас призывает? Учиться. А учиться как надо? Учиться надо весело. Часто, анализируя какое-то произведение, мы с вами задаем вопросы, чтобы понять, что хотел сказать автор. Ребята, оказывается, вопросы могут быть разные. Мы с вами будем учиться задавать вопросы, но прежде всего нам в стихотворении встретились слова, значение которых мы не знаем. Итак, посмотрите, слова «выверить». Что это значит? Тщательно проверить. Заветный – это самый важный и значительный. Запомните значение этих слов.
Итак, я говорила про вопросы. Вопросы бывают, ребята, открытые и закрытые. Закрытые вопросы, когда мы можем ответить на них односложно, да, когда мы можем ответить на них просто «да» или «нет». А вот открытый вопрос должен начинаться со слов «что», «как», «почему», «каким образом», «при каких условиях». Давайте мы сейчас с вами потренируемся отвечать на открытые вопросы. И вопросы эти будут к стихотворению Константина Ибряева. Что ожидает детей в стране знаний? Как вы думаете? Много чего, да, ребята? Удивительного. Открытия ожидают деток в стране знаний, получение новых знаний, опыта и, конечно же, встреча с друзьями. Как надо учиться? Учиться, ребята, надо хорошо, стараться. А почему? Чтобы многое знать, чтобы другие хотели с вами общаться, потому что вы очень интересный человек. Каким образом не сбиться с заветного маршрута? Ребята, чтобы не сбиться с заветного маршрута, нам надо стараться режим соблюдать, да? Какое-то время учиться, какое-то время отдыхать. При каких условиях можно многое узнать? Условия одни. Для этого надо читать, надо учиться, надо познавать новое. Ребята, сегодня мы с вами еще познакомимся с одним произведением Константина Паустовского. Прежде всего я хочу познакомить вас с этим человеком. Константин Паустовский родился в Москве в 1892 году, а вырос на Украине. С детских лет Константин мечтал о прекрасных далеких странах. Когда из семьи ушел отец, Паустовский должен был сам зарабатывать себе на жизнь. Он занимался репетиторством, начал писать стихи. За свою жизнь он много поменял профессий. Он был вожатым, кондуктором, матросом, учителем. Писатель участвовал даже в сражениях при гражданской войне. Во время Великой Отечественной войны Константин Паустовский был военным корреспондентом. Ребята, Константин Паустовский написал очень много книг. Посмотрите известные произведения Паустовского. «Стальное колечко», «Заячьи лапы», «Похождение жука-носорога», «Растрепанный воробей», «Прощание с летом», «Теплый хлеб», «Барсучий нос». И мы сегодня с вами тоже знакомимся с произведением Константина Паустовского, которое называется «Умные и верные друзья». Откройте, пожалуйста, учебник на страничке 6. Задание номер 7. Прочитай текст правильно и выразительно. Итак, сейчас этот текст прочитаю я, а потом вы остановите видео и прочитайте еще раз сами. Слушаем внимательно. Человек, любящий и умеющий читать, счастливый человек. Он окружен множеством умных, добрых и верных друзей. Друзья – это книги. Огромный мир, заманчивый и разнообразный, врывается к нам в комнату со страниц любимых книг. Мы слышим радостный визг каштанки и видим, из полена высовывается длинный нос любопытного Буратино. Всего не перечислишь, не расскажешь, поэтому каждый из нас волнуется, когда видит стопку новых книг. Что скрыто в них? Какие прекрасные мысли и новые события? Какие интересные люди и увлекательные познания? Читайте, читайте и читайте. Читайте, не торопясь, чтобы не терять ни одной капли драгоценного содержания книг. Человек, глотающий книги, похож на путешественника, знакомящегося со страной из окна вагона. Ребята, о чем говорит нам Паустовский? О том, что надо читать книги. А почему нам надо читать книги? Потому что они открывают для нас огромный, увлекательный мир знаний, путешествий,
раскрывают какие-то тайны. Поэт как будто рекламирует, да, нам книги, как будто он призывает, делает рекламу. Пожалуйста, читайте, ведь это прекрасно. Ребята, посмотрите в учебник, на страничке 6 есть задание 6. Там вам говорится о том, что такое реклама. Давайте вместе прочитаем. Реклама – это информация в любой форме для привлечения внимания к объекту. Реклама должна быть с яркими красками, кратким текстом и важной информацией. Сейчас я предлагаю вам открыть тетради и выполнить работу. Летом вы должны были прочитать книжки, да? Я говорила, что надо читать. И сейчас я вам предлагаю прорекламировать какую-нибудь книгу. Для этого вы в тетради записываете сегодняшнее число, сегодня у нас 2 сентября, а затем записывайте: за период летних каникул я прочитал, вставляйте число книг. Самая интересная книга – это, пишите название книги, которую вы прочитали. И в дальнейшем пишите: хочется, чтобы ее прочитал каждый, потому что высказывайте свое мнение, почему надо прочитать эту книгу. Когда вы выполните свою работу, сфотографируйте ее и отправьте мне. У нас урок закончен. Всем до свидания.